Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Давайте сделаем с вами общий расклад на тему, какой урок вы сейчас проходите. У нас будет 3 позиции. Первая, вторая и третья. Тайм-код будет указан в описании под видео. Выбирайте, пожалуйста, свой вариант. Кому нужно, ставьте на паузу. И начиная с первой позиции, давайте посмотрим, какой же урок вы сейчас проходите. Что нужно сделать, на что важно обратить внимание. Для начала давайте посмотрим, что происходит сейчас в вашей жизни, чтобы вы поняли, ваш этот вариант или нет, ваш это урок или нет. Что сейчас вообще происходит, на чем вы сосредоточены. Вы знаете, а здесь про дом, про семью. Четверка жезлов — это, как правило, стабильность. Это стабильность в работе, это стабильность в семье, это стабильность в делах. Но вас здесь как будто охватывают эмоции. Здесь женщина, которая нуждается в чувствах, женщина, которая нуждается в эмоциях, в каких-то вот впечатлениях, таких весьма положительных, весьма наполняющих ее. И все это сводится к тому, что важно быть императрицей. Если вы мать, то выполнять роль матери, либо же готовиться к материнству. Если вы подруга, то быть верной подругой. Жена — быть верной женой. Грубо говоря, все у вас стабильно, и вам важно сохранить за собой вот этот титул, вот этот статус императрицы, да, то есть я достойна этой стабильности, я молодец, у меня все хорошо, у меня все ровно. Но вас как будто охватывают такие эмоции, когда вы просто нуждаетесь в этом наполнении, когда вы просто хотите, знаете, вот кто-то хочет путешествовать, кто-то хочет приятного общения, кто-то хочет просто вот наводить красоту, наполнять себя тем, что вы любите. Кто-то кушать любит, кто-то спортом заниматься любит. И от этого здесь не совсем просто может становиться. Здесь сами ваши эмоции как будто становятся вашим главным врагом. Они, с одной стороны, должны вас наполнять, должны быть созидающим таким инструментом, но, тем не менее, они не всегда на пользу идут. Давайте посмотрим, в чем же урок. Здесь, кажется, уже все понятно, что это за урок. Давайте посмотрим подробнее. Урок в том, чтобы определить свои истинные цели, да, действительно, причем через боль. Здесь действительно сложность в том, что вот у вас все стабильно, у вас все хорошо. И вот эти вот эмоции, которых вам очень хочется, они сбивают вас как будто с толку. Но дело в том, что от своей цели рыцарь жезлов, восьмерка жезлов. У кого-то это карьерный рост, у кого-то это просто достижение поставленных вот идей и задач. Здесь нужно это все пройти, превозмогая боль. Потому что эти эмоции, и знаете, вот когда титул, статус, который нужно сберечь, авторитет сохранить, и вот эти вот эмоции, которые просятся наружу, они порой очень мешают. И нужно буквально вот уравновесить это все. Нужно взвешенно и объективно отнестись к тому состоянию, в котором вы находитесь, чтобы вот эти эмоции не вскружили вам голову и не сбили с вашего курса, не сбили вот с вашей цели. Давайте посмотрим, что вам поможет в преодолении вот этой задачи, преодолении в решении этих уроков. Милосердие в первую очередь, умение прочувствовать все. Смотрите, если вы мама, то дети. Если вопрос материнства, да, если вы мамочка, карта солнышко — это детская карта, и в первую очередь сочувствие, сострадание по отношению к детям. В любом случае здесь искренность и такие моменты, когда вы на самом деле умеете все вот
прочувствовать, пропустить через свое сердце, через свои эмоции. Но важно ко всему относиться с теплом. Важно ни в коем случае не терять радости, не терять оптимизма. Порой, вы знаете, вот четверка кубков — это состояние такой пресыщенности, когда человек на самом деле от чего-то устает. Здесь порой бывает, знаете, вот хорошо с чем-нибудь переборщить для того, чтобы вас потом от этого тошнило. Вот здесь можно просто представить, спроецировать ту ситуацию, когда, грубо говоря, вот вас дома ждет ребенок, да, а вам хочется на дискотеку. Вы представьте, как у вас ноги будут после этой дискотеки болеть. Это вот совершенно такой сторонний пример, да, не обязательно каждый из вас пойдет на дискотеку, но это просто как примерная такая ситуация, которая может стать макетом, да, может стать примером того, как вы будете поступать. Поэтому здесь, конечно же, милосердие, такой позитивный настрой и умение представить то состояние, когда вы буквально насытились тем, к чему вы стремитесь. Причем, вы знаете, здесь, судя по всему, у вас за плечами уже есть какой-то опыт, когда вы проходили уже эту ситуацию, да, и вы как будто бы вернулись снова в этот урок, но это уже новый уровень. А что может вам помешать? От чего нужно держаться в стороне? Чего стоит остерегаться? Карта шут. Безответственности. То есть вот такого попустительского отношения, сгорел сарай, гори и хата. Ну ладно, ну дискотека и дискотека. Опять же, дискотека — это к примеру совершенно. Девятка кубков. Желание того самого, вот знаете, такого вот легкого удовольствия. Причем, вы знаете, нет, я пойду на эту дискотеку, нет, я хочу. И пусть я вот сейчас не буду думать о завтрашнем дне, а на самом деле здесь о завтрашнем дне думать нужно. Нужно думать о той стабильности, в которой вы находитесь, как вы боролись за эту стабильность, чего вам стоило добиться этой стабильности. И думать о тех целях, которые вы еще планируете достичь в дальнейшем. Вам нужно концентрироваться на них. Опять же, кармическая ситуация, колесо фортуны, говорит о том, что здесь важно избавиться от всего, что вам мешает. Мешать здесь будут вам вот эмоции поперек вашей стабильности. Вот такой первый вариант. Буду рада, благодарна всем за обратную связь. Благодарю всех за просмотр. И идем ко второй позиции, двоечки. Давайте посмотрим, опять же, сигнификацию, что у вас происходит, чтобы вы поняли, ваш это вариант или нет, что у вас происходит сейчас. Что у вас происходит? Больно. Больно, сложно, устали от боли, измучились. Уже, знаете, такое ощущение... и боль по поводу мужчины, по поводу короля мечей. Мужчина может быть из прошлого, мужчина может быть просто вот человек, который такой холодный, вот вы его ждете. Могла история ваша завершиться. Здесь, знаете, как десятка мечей, это либо отношения, которые закончены вот с королем мечей, да, то есть человек из прошлого, а вы продолжаете его ждать. Либо же здесь такие отношения, которые, опять же, тянутся, вы ждете стабильности, ждете чего-то такого, что может принести вам спокойствие, но вы от этих отношений получаете только боль. Только разочарование, только огорчение, потому что он холоден, он жесток, он нестабилен. Он стабилен только в своей холодности. Он стабилен только в том, что вы продолжаете его ждать. Но здесь уже ваша стабильность, не его стабильность. Но на самом деле вы от этой боли уже очень устали. Вы очень устали от тех эмоций, которые вы испытываете вот в этих отношениях. Ну, здесь именно про мужчину. Здесь именно отношения тревожат. А какой урок вы сейчас проходите? Какой урок? Искушение, проработка искушений, слабых сторон. Смотрите, те отношения, в которых вы, грубо говоря, находитесь, это зависимость. Это та клетка, в которую вы сами себя посадили. Девятка монет, девятка пентаклей — это карта самодостаточности. Обратите внимание на себя. Вы целая. Вот как Фаина Раневская говорила, да, изначально вторая половинка есть у таблетки, у пятой точки, да, она более грубо выражалась, а я изначально целая. Вот здесь важно вспомнить о том, что вы самодостаточны.
Вы должны обратить внимание на себя, на свой собственный комфорт. Вкусно кушать, красиво одеваться, смотреть интересные фильмы, гулять. Я любимая, и я достойна вот этой всей красоты, которая меня окружает. Я достойна все это видеть и ощущать. А вы как будто заковали себя вот в эту клетку добровольно, и вам важно понять с чувствами справиться. Здесь в первую очередь любовь к себе. Когда вы полюбите себя, вот этот мечевый король полюбит вас так же сильно, как вы любите себя. Здесь такое ощущение, что не ощущение, а так и есть, как созависимые отношения, в которых вы добровольно себя отправляете в заточение. Важно полюбить себя. Не кого-то, а в первую очередь себя. Чтобы относиться, знаете, не позволять никому относиться к вам хуже, чем вы сами. Вот как я себя люблю, так и тот, кто хочет быть со мной рядом, должен меня любить тоже. И как только вы это поймете, здесь вы придете к стабильности. Вы создадите ту атмосферу, посмотрите, новые двери открываются в счастливое будущее. Давайте посмотрим, что поможет вам. Что поможет вам пройти этот урок. Именно уроки, Паш мечей. Во-первых, здесь сдержанность, здесь умение наблюдать за собой, за своими ощущениями и за тем, что происходит вокруг. Это в том числе поступки тех людей, которые вас окружают. И это работа над собой. Во-первых, здесь можно элементарно уйти с головой в работу, да, для того, чтобы в первую очередь начать себя ценить как хорошего специалиста. Не просто вот начать с того, что я хороший специалист, а потом уже там красивая женщина, интересная личность и так далее. И обязательно быть открытой всем предложениям, которые к вам поступают, да, то есть не так, что вот здравствуйте, добро пожаловать, а наблюдаем за теми возможностями, которые идут к вам. Причем, скорее всего, повторюсь, эти возможности, они начнут исходить из какой-то рабочей сферы. Да, совершенно верно. Причем здесь даже может быть новое знакомство какое-то, либо сближение с тем человеком, который уже есть в вашем окружении. И здесь, знаете, осознание гармонии, ощущение того, что вот вы как раз-таки также нужны человеку, как и он нужен вам. И здесь все сводится к тому, что больше стабильности, больше прагматики, пребывание не в каких-то воздушных замках, а сначала осмотреться, полюбить сначала отношение человека к себе, а потом уже его самого, оценить, присмотреться к тому, что человек вам предлагает. Если вас это устраивает, в дальнейшем можно, да, его подпустить к себе ближе. И здесь, повторюсь, такое ощущение, что вот именно работа, трудовая сфера, рабочая деятельность, она будет вашим таким главным помощником. Но здесь, опять же, нужно отталкиваться от того, что мне хорошо, я не страдаю в любых отношениях, в деловых, в дружеских, в романтических. Я не страдаю, я получаю гармонию, мне в них хорошо. А что может помешать вам? Что может помешать? Чувства, эмоции. Опять же, кармическая ситуация. Дерево жизни. Страхи. Здесь, понимаете, здесь вот кармические отношения, кармические ситуации, которые вас пугают. И вы считаете, что любой союз, любой человек, который к вам приближается, он будет причинять вам ту же самую боль, что и вот этот мечевый король. Для того, чтобы это не случилось, важно сначала осмотреться, посмотреть, что вам предлагают, и только потом разрешить человеку подходить к вам на безопасное расстояние. Это вот именно кармическая ситуация, в которой нужно вам проработать свои страхи. Но вы их проработаете, вы посмотрите, рыцарь жезлов, восьмерка жезлов, это, как знаете, движение к цели. Причем через любовь к себе вы обретете такие вот гармоничные партнерские отношения. И через эти гармоничные партнерские отношения вы уже придете в стабильность, а из этой стабильности достигнете те цели, которые вы ставили. У кого-то это самореализация, у кого-то это семья, материнство, у кого-то это профессиональный рост и так далее.
Но здесь на самом деле все кроется в любви к себе. Здесь важно полюбить себя, а не стремиться за тем, кто не хочет вас оценить по достоинству. Именно так. Да, на самом деле, здесь через вот именно отшельник, это, знаете, как познание себя, отшельник солнца, это понять то, что у меня внутри свет, я солнышко, меня цените, я буду решать, кто достоин быть рядом со мной, а кто недостоин. Это вот именно любовь к себе. Вот такая вторая позиция у нас с вами получилась. Благодарю, уважаемые двоечки, за просмотр. Буду рада, благодарна всем за обратную связь. Идем к третьей позиции, к третьему варианту. Итак, какой урок вы сейчас проходите? Посмотрим, что за ситуация, чтобы вы поняли, ваш вариант или не ваш. Происходит десятка кубков. Ну, здесь про семью, здесь, собственно, все стабильно. Кто-то ждет рождения детей, кто-то занимается воспитанием детей. Здесь семья, стабильность, все хорошо. Плюс есть какие-то новые цели, которых вы хотите достичь. На самом деле третий вариант, он такой благополучный, благоприятный. Знаете, говорят, как у Христа за пазухой, как сыр в масле. Единственное, что вас может тревожить, это такие глобальные цели, которые вы ставите перед собой. Но это положительные цели, это там какое-то там масштабное событие, как строительство дома, или какие-то масштабные такие проекты, которые там выходят на мировой уровень. У кого-то это образование, профессиональный рост. Но здесь вы можете считать, что вы недостаточно хороши для того, чтобы, ну, кто-то сесть за руль дорогой машины, кто-то там открыть новый проект, кто-то слетать на Луну. У каждого цели разные. Тем не менее, все хорошо. Просто вот цели, повторюсь, здесь глобальные, и может не хватать смелости для того, чтобы вот сделать вот этот шаг, потому что карта звезда, она такая, с одной стороны, положительная, она дарит надежду, а с другой стороны, она отнимает инициативу. Поэтому, собственно, долго мы думаем, долго мы находимся в позиции пажа. А какой же урок-то вы проходите, раз все у вас хорошо? Иерофант. Мудрость, знание, наставничество, авторитет, профессионализм. Здесь вам важно понять, что вы действительно достойны называться там специалистом. Четверка пентаклей. Важно ценить себя, опять же. Важно ценить себя. Такое ощущение, что вам нужно, здесь как комплекс самозванца, когда стесняюсь брать высокую плату за свой труд, стесняюсь присвоить себе свои награды, свои заслуги. А что вам поможет пройти этот урок? Здесь, знаете, иерофант – это символ правильности, символ традиционности. У кого-то здесь просто были такие случаи, такие ситуации, когда вас, ну, где-то пристыдили, да, когда не, ну, грубо говоря, били по рукам, что-то вот какое-то замечание сделали. И на текущий момент, несмотря на то, что все хорошо, у вас не хватает вот этой вот уверенности в себе для того, чтобы двигаться дальше. Такое чувство, что вам нужно обрести эту уверенность, укрепить ее. Что поможет? Давайте посмотрим. Что поможет? Ну, во-первых, здесь можно заручиться помощью наставника. Можно заручиться помощью того человека, который, грубо говоря, возьмет вас за руку и поведет. Это раз, это первый момент. Второй момент. Те люди, которые когда-то вам говорили, что вы там недостойны, не сможете, грубо говоря, как-то вашу самооценку немножечко задели. Вот здесь очень хорошо было бы обратиться к кому-то более авторитетному. И, во-первых, вот этот авторитетный, опять же, он может взять вас за руку и повести. А тому человеку, который себя считал экспертом по отношению к вам, вот я молодец, а тебе еще и расти, вот его можно немножечко по стенке размазать. Сказать то, что, ну да, знаете, как молодец среди овец, а среди молодца и сам овца. Вот это вот та ситуация, когда действительно тот, кто вас как-то обидел, принизил, он на фоне более таких профессиональных экспертов, сам-то кто?
Поэтому здесь, конечно же, вот такой момент, что все познается в сравнении. Но важно заручиться помощью того человека, который действительно вселит вам уверенность. Вот знаете, как возьмет за руку и поведет, и скажет: все хорошо, не бойся, не переживай, я подстрахую. А там дальше вы сами поймете, что вы все сможете. А что может мешать вам? Что может мешать? Критика. Критику меньше слушайте. Рыцарь мечей. Перфекционизм, критика. Причем, вы знаете, здесь вот эти моменты, которые отнимают у вас уверенность в себе, они идут от тех людей, которые вот как раз-таки, знаете, вот где-то излишне требовательные, где-то тоже вот перфекционизм в них присутствует. И, скорее всего, вы-то с ними уже ничем не связаны, ваши дороги-то уже разошлись. Но дело в том, что вот эти вот слова, которые были сказаны, они бьют вам в памяти достаточно больно. И все, что вам мешает, это слова тех людей, которые уже не имеют особого веса в вашей жизни. Вы от них не зависите, они на вас не влияют, во всяком случае, в решении тех вопросов, которые вы планируете осуществить. Обязательно стремитесь к лучшему, обязательно. А тем людям, которые, собственно, могут как-то подрывать вашу веру в себя, им меньше рассказывайте. Можно даже обмануть их, можно даже вообще не сказать им то, что вы планируете, о том, что вы планируете, да, не рассказывать о своих планах, либо же вот совершенно завершить с ними любое взаимодействие, постараться, чтобы никоим образом до них не дошла информация, потому что такое чувство, что вы боитесь не самой там неудачи, а того, что скажут вот эти люди, да, то есть вот вышло не так, они найдут к чему прицепиться, и это будет больно, это будет обидно. Есть такие люди. Это та категория людей, для которых есть два мнения, да, вот мое и неправильное, все. Поэтому здесь стоит ни в коем случае не бояться и не привязываться к мнению тех людей, которые, собственно, не могут служить вам авторитетом. Это просто их субъективное мнение. Вот такой третий у нас получился вариант. Да, и вам, кстати, пришла пора уже двигаться к переменам. Не бойтесь, двигайтесь, идите вперед. Здесь прям знак будет по фортуне, знак свыше, то, что все уже пришло время, пришла пора. Вот такой у нас получился расклад сегодня интересный. Необычная тема, не тема отношений, тема самопознания, тема уроков. Я благодарю всех за просмотр. Буду рада и благодарна всем за обратную связь. До встречи с вами в новых видео.